За невестою своей королевич Елисей между тем по свету скачет. Нет, как нет. Он горько плачет, и кого не спросит он, всем вопрос его мудрен. Кто в глаза ему смеется, кто скорее отвернется. К ясну солнцу, наконец, обратился молодец. Свет наш, солнышко, ты ходишь круглый год по небу, сводишь зиму с теплой весной. Всех нас видишь под собой. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ей. Свет ты мой, солнце ясно отвечало, я царевны не видала. Знать ее в живых уж нет. Разве месяц мой сосед где-нибудь ее да встретил или след за ней приметил? Ты к нему теперь ступай, не печалься же, прощай. Темной ночки Елисей дождался в тоске своей. Только месяц показался, он за ним с мольбой погнался. Месяц, месяц, мой дружок, позолоченный рожок, ты встаешь во тьме глубокой, круглолицей, светлоокой, и обычай твой любя, звезды смотрят на тебя, аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой, я жених ей. Братец мой, месяц ясный отвечал, я царевны не видал. Настороже я стою только в очередь мою. Без меня царевна, видно, пробежала. Как обидно, — королевич отвечал. Месяц дальше продолжал. Погоди, об ней, быть может, ветер знает. Он поможет. Ты к нему теперь ступай. Не печалься же. Прощай. Елисей, не унывая, к ветру кинулся, взывая. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синим море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, только Бога одного. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты, царевны молодой, я жених ее. Постой! Отвечает ветер буйный. Там, за речкой тихоструйной, есть высокая гора. Под горою есть нора. В той норе, во мгле печальный, гроб качается хрустальный на цепях между столбов. Не видать ничьих следов круг того пустого места. В том гробу твоя невеста. Ветер далее побежал, королевич зарыдал и пошел к пустому месту на прекрасную невесту посмотреть в последний раз. Вот идет, и поднялась пред ним гора крутая. Вкруг нее страна пустая, под горою черный вход, он скорей туда идет, там пред ним во мгле печальной. Гроб качается хрустальный, на цепях между столбов не видать ничьих следов круг того пустого места. И в печальном гробе том спит царевна вечным сном. И о гроб невесты милой он ударился всей силой. Гроб разбился, дева вдруг ожила, глядит вокруг изумленными глазами и, качаясь над цепями, привздохнув, произнесла: «Как же долго я спала!» И встает она из гроба. Ах, и зарыдали оба. В руки он ее берет и на светы тьмы несет. И, беседуя приятно, в путь пускаются обратно. И пошла уже молва: дочка царская жива.